С именем Аллаха Милостивого Милосердного. Хвала Аллаху, который сделал нас братьями по вере. Салават и салям пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, завещавшему нам укрепление этого братства, благословение его семье и всем его сподвижникам. Дорогие братья, Всевышний Аллах сделал нас братьями по вере, сделал нас из числа мусульманской уммы. В Коране говорится, смысл: поистине верующие это братья. В достоверном хадисе, приведенном имамом Муслимом, говорится: мусульманин мусульманину брат. Он не притесняет его, не оставит его без помощи и не позволит, чтобы он оказался в трудном положении. То, что мы братья по вере, что мы из исламской уммы, это самое великое благо для нас, и мы обязаны быть благодарным Аллаху за это благо. Братство по вере намного сильнее и крепче, чем кровное братство. Ведь кровное братство ограничено этим светом, а братство по вере существует как на этом, так и на том свете. Кровное братство мы приобретаем через родителей, а братство по вере через Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Но что мы наблюдаем за сегодняшней в реальности, о братья? Как некоторые мусульмане относятся друг к другу жестко и грубо. Иногда мы видим, как друг друга обзывают, по-всякому поливают друг друга грязью. Неужели мы в Коране или в хадисе где-то прочитали, что Аллах Субхану ва Тааля или его пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказали, что нам можно оскорблять, унижать или ругать друг друга? Так в какой сунне мы нашли этого, братья? За чьей сунной мы следуем? Откуда у нас такая ненависть друг к другу? В Коране или в хадисах мы нигде не найдем, что мусульманам разрешается оскорблять друг друга. А в наобороте Всевышний Аллах в Коране говорит: «О те, которые уверовали, пусть одни люди не насмехиваются над другими, ведь может быть, что те лучше них. И пусть одни женщины не насмехиваются над другими женщинами, ведь может быть, что те лучше них. Не обижайте самих себя и не называйте друг друга оскорбительными прозвищами. Скверно называть нечестивцем после того, как уверовал, а те, которые не раскаются, окажутся беззаконниками». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, провозгласив братство правоверных, сказал: «Не завидуйте друг другу, не преувеличивайте цену товара, не враждуйте друг с другом и будьте, о раб Аллаха, братьями. Мусульманин брат мусульманину, он не притесняет его, не оставляет без своей помощи и не обманывает». Также хадис, переданный от Аль-Бухари и Муслима, где пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Верующие подобны строению, они поддерживают друг друга». Сказав это, он сложил кисти обоих рук в замок. Эти аяты и хадисы явно указывают на то, какими мы должны быть. Исходя из этих аятов и хадисов, мы должны понимать, что мусульманам быть братьями обязательно. Вот над чем работал наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда мухаджиры переселились в Медину к ансарам. Он в них воспитывал настоящих братьев. О, братья, вспомните, какие были ансары по отношению к мухаджирам. Они разве обижали друг друга? Разве не оскорбляли друг друга? Конечно, нет. Потому что они понимали религию Аллаха. Они принимали ислам целиком и полностью. Не только на словах, но и в делах надо это показывать. И все эти аяты и хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в тот момент применяли его со слов к делу. Посмотрите на нас. Чем мы сегодня занимаемся? Вместо того, чтобы друг друга любить, как в хадисе передает со слов Абу Хурайры, ради Аллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Клянусь тем, в чьей длани душа моя, не войдете вы в рай, пока не уверуете, а не уверуете вы до тех пор, пока не станете любить друг друга. Не указать ли мне вам на то, что приведет вас к взаимной любви, если вы будете делать это? Будьте между собой приветливыми, то есть раздавайте салямы». Также передается от Абу Хурайры, что он также слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Мусульманин относительно другого мусульманина является как зеркало. Мусульманин брат мусульманину, он не должен причинять ему вред, а должен защищать его за его спиной». Если сегодня посмотрим в реальности, что творится в социальных сетях, аюзу билля, один мусульманин
обвинять другого мусульманина в неверии? Неужели мы забыли аяты и хадисы? Всевышний Аллах в своей великой книге говорит: «О те, которые уверовали, когда вы выступаете на пути Аллаха, то удостоверьтесь, не говорите тому, кто приветствует вас миром, ты неверующий, стремясь обрести тленные блага мирской жизни». И в хадисах также говорится, который передает от Ибн Умара, где посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Если кто-либо из людей скажет мусульманину: о кафир, то это вернется к одному из них». Со слов Абу Зара передается, что посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Кто скажет своему брату кафир или враг Аллаха, тогда как он таковым не является, то сказанное вернется к сказавшему это». Кому недостаточно всего этого, вот еще прямой хадис посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, запрещающий строжайшим образом такфир мусульман. Тот, кто обвинил мусульманина в неверии, подобен тому, кто его убил. Субханаллах, разве эти слова посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, произнес впустую? Или же для того, чтобы всякие торопливые люди, считавшими себя верховными судьями, алимами, в общине Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, призадумались? Мы забываем, что мы одна умма, как пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: в своей взаимной любви, милосердии, сочувствии друг к другу верующие подобно единому телу. Если какая-нибудь часть его начинает болеть, все остальные части тела отзываются на это бессонницей или лихорадкой. Этот высокочтимый хадис призывает мусульман сплотиться, не оставаться равнодушными к боли, к страданиям, проблемам друг другу. Если мусульманин не ведет себя подобным образом, значит вера у него несовершенна. О, братья, нам бы тоже не помешало бы применять эти аяты, хадисы в жизни, от слов к делу, потому что это приказы Аллаха азза ва джаль. Иншаллах, тогда будет доволен нами Аллах. От Ибн Умара сообщается, что посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Самые любимые люди для Аллаха – это самые полезные из них, а самое любимое деяние перед Аллахом Всемогущим и Великим – это радость, которую ты приносишь мусульманину или помогаешь ему в беде, или выплачиваешь за него долг, или утоляешь его голод. И поистине, прийти на помощь своему брату-мусульманину в том, в чем нуждается, любимее для меня, чем совершить затворничество в мечети в течение месяца. А тот, кто сдержит гнев в отношении брата своего в исламе, тому Аллах прикроет его наготу, то есть скроет его недостатки и грехи. И тому, кто сдержит свой гнев в то время, когда он хотел излить его, Аллах наполнит его сердце довольством в судный день. И того, кто вышел помогать своему брату-мусульманину в его нужде, пока он не поможет ему, тому Аллах укрепит его стопы в тот день, когда стопы будут скользить. И поистине, дурной нрав портит деяние так же, как уксус портит мед». На сегодняшний день в исламской умме данная тема, исламское братство, притворяется не наилучшим образом. И поэтому я сегодня хотел поговорить об этом. Пусть Аллах азза ва джаль, иншаллах, поможет нам в этом.